Спортоведы. Ладно, спортов. Сейчас, Карин, ладно, 2 минуточки. Я дяденька скажу, что делать, если надо. Зеленый увидите, все выезжают. Да куда ты прешь-то, ёбаный в рот? Ёбаный в рот, а? Ты что, блядь, дурак? Ёб твою мать, а? Ты прикинь, еблан. На нахуй. Вот куда ты лез, блядь? Следуешь дважды за нами. Мне уже не важно. Что? Куда ты бегаешь? Ну елки-палки, не видишь что ли? И пешеходного перехода нету. В Москве уже 7 часов вечера. Ближайший... Нормально все? Ретро-ФМ, услышим группу Blue System. Сьюзен Вега и... А надо вызывать ГАИ. А? ГАИ надо вызывать. Да не отсюда вызывать, Миш. Умно! Нифига себе он бахнул. Подожди, я перейду. Да чё, замочил машину. Экранная мама Сильвестра Сталлоне говорила своему сыну: если ты нашел свое счастье, держи его крепко. Никогда не отпускай. Вполне возможно, что в юности Игорь Бурнышев, музыкант группы «Бандерас», этот фильм смотрел и мудрому совету последовал. Недавно он обрел свое счастье, женился и наслаждается семейной жизнью. Счастливому новобрачному и группе «Бандерас». Женщина, вы понимаете, что это, блядь, большая ответственность? Смотри, ебать, глянь, смотри. Ебать его в рот, блядь. Пиздец. И кто виноват? Ауди. Ауди, конечно.
Ну не надо, ну не пропустит она. Вам, дура. Вторая. Блядь, да вы нашли друг друга. Не пропустила. Не пропустила. Ой, ёптыть, надо писать. Я тут прошлый раз говорил. Что это? Нас не задели? Ой, ты будешь